beginning of this match is Mercamp spawn, yes or no? Night Elves definitely want the Mercamp spawn, and if they don't get it, that is pretty unfortunate. But Lolai does get the Mercamp at the bottom right. That's a big deal. And this must be his first Ancient of War placement. Question is, what hero are we going to see? Alrighty. Keeper, Demon Hunter. Did he find a way to make the Warden playable here? I would not be surprised if this young man finds a way to make her playable. Yeah. With the Mercamp spawn, it is possible. Without Mercamp, it's a suicidal idea. Yeah. Yeah. It is could be doable. He's got the safety net of a one-hole lead as well, so if he tries the Warden and she fails, it's okay. He's gonna have another chance. I'm expecting a Warden here, to be honest. Okay. I think Keeper it is. Wow. Wow! Lolaid Warden confirmed on Twisted Meadows. Happy Scouts. Так он и прошлый раз с хейпищем на тейме играл через Варден. And the DK will be running over instantly. И его пропушил хейпич. Unless Lolaid is feeling so confident that he's going for the creep even with the DK coming over. И Happy чекает именно этот респ в первую очередь. Happy is going for the same build. This is what Happy, you know, that's how he plays. He finds his opening, he's convinced it's the best, and then he plays it every single game. The question is, will he go more ghouls this time, or will it be an earlier transition to fiends again? Look at the Acolyte block. Yeah. Acolyte is ready to block the Wisp, yeah. So he can't go for the pull. Yeah, that's genius. That's the first big win for Happy. 2 minutes in. Oh, and he's bringing the ghouls. Oh, wow. That's a big... Big lumber investment. Yeah. Forces are under attack. It's only two ghouls, so it's not a ghoul rush. It's just designed to keep this ward from creeping. Second engine of one in the north. But yeah, this works flawlessly. Sorry to go. Okay, and now you're stuck with a level 1 warden. This is not how you want the early game to go. You want to be able to freely creep to level 2, at least. And I нормально харасим. Well. But now Happy's in the main. Oh, and this is going to be hurting. Nice save on that Wisp. Losing Wisp here hurts a ton. There's a second Ancient of War already coming, so that's more lumber that Lolaid is investing into the early. These techs, on both sides actually, will be pretty late. Yeah. Almost no experience in the entire game, despite this mercenary camp start for Lolaid. Big victory for Happy, not losing a ghoul just yet. We have Shadow Strike again, so I kind of expect a kill, at least one. There we go. All about the experience. Yeah, block. Okay, there's Coil, he can save it. Is he trying to bait the next Shadow Strike? Zogi, не делай этого, не срывайся. Я просто первый раз сегодня ем. Ну... Не делай этого, нет. Он ушел есть на кухне. Все, я доел последний бутер. Спасибо за терпение, друзья. Возвращаемся. Slight mistake. He could have had that one. And that was a hard surround to get without slow, but... Все вернулся. Они невкусные были. And Lolaid is ready for the next creep in the north, and I don't think Happy has scouted this at all. Ой, Соколик, привет. Тут такая жесть. Ты наверное, Лина не видел. Ну, вживую-то видел, я понимаю, но не видел игры сегодняшние. И прошлая игра Хейпича с Лолаид вообще сумасшедшая какая-то. 35 минут. О, хулиганит на мэйне. Давай. Ну, это... Посмотрим. Варя крипится. Минус один висп не доконтроливает. И вторая варька. С паладиновской аурой. To be fair, all these wisps are running. This is still costing a lot of lumber. Конечно. Койл. Не контролит. Еще гульки гоняют виспов, смотрите. Он довольно много леса потратит на это все. Делаю ритуальные блинчики. Давай. Друзья, всем добрый день. Сегодня отличный день для Варкрафта. Пятница.
турнир с хорошим призовым. Китайцы, корейцы и император. Полуфинал первый завершился. Алина одержал победу со 20-м. Сейчас мы смотрим второй полуфинал. Алайт против Хэпича. Еще минус Висп, кстати. Сегодня же будет матч за третье место. Сегодня же будет финал. И, ну, у Хэппи ситуация на данный момент не очень хорошая. 0-1 он проигрывает, но в этой игре пока впереди. Хантерс Холл нет? Бывает. А почему? Он мог не забыть Хантерс Холл, просто некому его строить тупо. Надо телепортироваться уже. Угу, все правильно делать. Гули съедают вообще виспов, которых только... А сколько виспов осталось, кстати? 160. Сейчас должен заказывать новых виспов. Раз, два. Можно сразу 3-4. А, здесь... Ну да, потому что у него не было виспов на мейне, а вытаскивать из шахты не хотелось, пока шел грейд. Блин, ну Варден-то в третий уже. Вартелек, здравствуй. Гулька тут пытается доесть еще одну виспа. Ай! Она пошла контролить, типа, строится нычка наверху или нет. А там даже Варден вперед побежала. То есть Хэпич как будто знал, что... 8 виспов в заказе. Ой, 7, максимум 7 же. Неплохо. Хорошо похорошено. Новарик сейчас может наткнуться на деку. Гуля пыталась там отвести Варден от себя. Но самое главное, что она дала инфу. И ДК не дожидаюсь, когда... Похоже, да. Меня смущает только, что Варя, несмотря на вот все эти сложности, она продолжает крепиться очень быстро. Она уже наполовину четвертая. У нас 1-1. 1-1. Страты те же самые. Меня смущает только то, что Варька дикая. Total XP, смотрите, какая разница по уровню просто. В 5 раз XP. Ну, правда, она сейчас... сгладится, учитывая то, что ДК в принципе не крепился. Сейчас пойдет процесс. Хорошо, обсидианка пошла. Видели, как он обсидианку подконтролил сейчас? То есть прокликал и одновременно еще с этим подвел. То есть она на подходе уже начинала регенерировать и ману, и хп. Прокликивает, прокликивает, красавчик. И пошел экспанд, кажется, судя по виспу, который сверху спускается. А, да ладно, какой Т3? Тут нет Т3, тут леса нет на Т3. Да ладно, он будет маздриад делать? Нычка маздриады. Ох, это важный момент. Вообще-то хорошо для нас. Это неплохо весьма. Императору нужна инфа. Желательно узнать, что там по экспанду по таймингу, и выбрать время, потому что у Хэпича есть еще 3 минуты для того, чтобы собраться. Он с ним играл 12 числа, затащил тогда эльф, говорит, нет. Старт был такой же там приблизительно, или Харас похоже был у Хэппи? Хэппи побежал в сторону, ну, на мейн к противнику. Короче, рейнджерку взяли, бежим к противнику на базу, а тут почти пятая варька. Ё-моё. Это лучшее, что здесь могло выпасть для такого микса. Миллион арчей, миллион дриад. Минус Мунвейл, который на 60. Барак нужно убить, короче. Увидел Т2 сейчас. Второй ДК. Четвертый Варден. Ножи. Ох, опасно. Ох, опасно. Да нету. Вот сейчас будет есть третий. Но мы потеряли одного финда. Так, хорошо. Закупки нет?
На кубке нет. Пятая рейнджерка. Ой, пятая это... варька. Ну там нет Риджова, там нет медведей, но у нас что-то вообще армии нет. Минус дрядка. Лечим. Ох! Сейчас минус ТП будет на деке. Да варя полная. Не может здесь ничего хэпич сделать. У нее есть бутылек. Ну а дальше-то что? Он хочет его раз и два сделать. Почему? А, почему? А, маны, потому что нет. Да бей, ну или чё, ну... Что-то хэпич не доконтроливает. И там шахта уже прикапывается. Да, у него выбора нет, он должен валить отсюда через телепорт. Он хочет просто дриаду гарантированно убить. Так, и при этом время работает не на нас, потому что там экспанд. Ну, правда, завтыкал с виспами немножечко лалайт. Варики до шестого, конечно, далеко. Но ситуация... Ну да, тут Т2, понимаете? Тут нет Риджува, тут нет медведей, тут вся надежда только на Варю. Но она со своей задачей пока справилась. Болезнь нужна для того, чтобы дриадок эффективнее забирать. Тут может помочь только безумный контроль. Просто какой-то невероятный контроль со стороны Хэппи. Невероятный. At 5 p.m. Just came from work. Сравнялись они почти по XP. И что выпало? Реген? Кристал Болл. Засуньте себе его. Да, видит Гуль, конечно, там экспанд у Гульки Фрэнзи, как вы видите. Магазин, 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 магазин! Ой, важно, важно! Болч, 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 болч! Вот почему они такие важные? Это же... Ох, вот это очень хорошо. Так, аккуратно. Ой, дирижабль, дирижабль! Я думал, дирижабль будет брать. Нет, возвращается Варден. Кинжал. Чистые козы. Фокус минус первая. Козочка. Закупка есть? Ой, какие финды битые. Минус один, минус второй. Да, Disease Cloud есть. Лич получает третий уровень, тем не менее. Койл. Где закупка? Почему закупки нет? Да там сейчас просто шестая Варден, мы накормим ее и все. Не надо сражаться с этим Саовом. Вверх надо передислоцироваться, убивает дриадку. Не, просто убивает. Пока держимся. 44-55. Гулька, не знаю, там работает на экспанде еще или нет, но вроде атаки там нет. Магазина нет. Видите, он отстраивает магазин сверху. Если Хэппи увидит этот магазин, можно его попробовать отменить, потому что если не будет маны у Варден, а Мунвелл уже пустые. Виспы пошли вперед. Виспы пошли вперед. О, хорошая нова. Очень хорошая нова. Блин, достраивается магаз. Минус дриада. Дрейн лайф, отлично. Вот только хотел в прошлой катке сказать, что скелеты не настолько полезны, как дрейн. Так пошел дрейн. ДК с чем? ДК с бутыльком. ДК может не уйти. Надо нюкать варьку. Надо просто нюкать варьку. Нюкать варьку. Нюкать варьку. А, инвул у него большой. Дирижабли нет. Не успеет. Успеет. Не успеет. Не успеет уйти ДК. Минус, минус ДК, Варя почти шестая, падает одна дриада, вторая дриада, ну а дальше-то что делать? Она на ульте отобьется просто и все. Шестой, шестой уровень Варден. Пошел в таверну Хэппи покупать, 36 лимита, 800 у него есть. Варя еле убегает, убегает на последних хитах, Риджива у нее нет. Ульта пошла, твою налево. Пошла ульта, ДК из таверны прибегает, ну а толку просвечивает, видит Вардена, она уже с хитами, блин, и... Что делать? Пытаться ульту убить, а как здесь ульту убьешь, если он хоть как-то контролить будет? Коз уже очень много, а бомб еле-еле убегает. ДК, ДК, ДК прибегает сверху, варька очень пустая, ну там мана-маной закупится и все. Лич, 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 лич пропивает бутылку, а бомб падает... Может на эксп пройти торгов? 43, да, да. Да, тут экспант работает. Ничего не сделать уже. Ну, то есть, ну, Unreal, почти Unreal. Там, наверное, уже и Т3 он тыкнул, гад. Инвул берет хэпич.
Можно попробовать ульту с подбить, подбить. Или попытаться затянуть, а попытаться затянуть красной точкой экспанд. Все очень красное у него. Он за свитком, может, побежал? Не побежал. Ну. Финн закапывается, не успевая закопаться. Минус дриад. Дрейн пошел очень поздно, контролит, конечно, хэпич. Обома спасает рейнджика. Точнее, Варденка очень-очень-очень-очень-очень битая. Еще минус дриадка. Четвертый ДК. Так. Дриады умирают. Ульту, ульту можно убить! Блин, чуть-чуть недоконтролил ульту. Лича, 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 лича! Линвул на лича. Минус дриада. Давай, телепортируйся, лалает! Да ладно, еще есть шанс. 42 на 51, и там, правда, блин, там экспанты работают. Ох, ребята, как же мне тяжело так, как же, за что? Если б не бутер, я б не знаю, что. Да там Мануэлла. Да, Т2. Он кос строит, он может накормить нас козочками. На красную точку пошел, да? Что? А, он сейчас попробует выбить из лагеря наемников артефакт. Да, с одной стороны, типа, нелогично, экспант работает, но Хэппи допускает, что там не Т3, и что козы, типа, не страшно. Мана большая. О-о-о! Хорошо. Это очень хорошо. Хэппи, за что? За что? Так. Все, встреча в центре. 50 на 60, лимита больше. Дрейн сразу пошел от рейнджерки. Нова в нее, в Варденку. ДК пытается, ДК третий кинжал. Отступает. Но у нее есть дарк-ритуал. Его уже так просто не убить. И у него бутылка маны, и он же сейчас будет всех остальных лечить. Погнали вроде как. Варденка, надо финда не забыть нашего. Так, день 63. Инвул купил ДК. Так, аккуратненько, почти четвертый лич. Третья рейнджерка со вторым дрейном. Там очень... Дрейн — это вообще самые сильные заклинания по урону вообще. Ну, из геройских. По одной цели вы больше не найдете. Поехали, дрейн лайф пошел. Магазин минус. 66 лимита, но это козлиный лимит. Так, четвертый лич. Так, дрейн. Сейчас надо инвул прижимать, потому что сейчас деку будут бить. О, хорошо, рейнджик отъедается от дриады. Да ладно, император. Подожди. Рано. Ульта же работает у него, ульта работает. Пошел опять дрейн. Очень битая. Лечи обома. Да, обом падает. Виспы очень не вовремя. Минус финт один. Со второго сожжали. Не факт, что пробьем. 42-53. Закапывает финда. Финт пока жив. Ульта. Меня ульта смущает. Очень смущает ульта. О, сейчас лич может быть. Минус нет. Инвул передал, не прожал. Это пинг. Телепортируется. Там было время на прожимание. Не выкапывает финда еще. Это пинг. Но он никогда не выкапывает. Короче, забейте. Играть на 200 пинга, это... В темах, когда только от микро все зависит. Вертел я просто такой. На лане увидимся, в общем. Ну, понимаете, Хэппи не тот человек, который не выкапывает вовремя финдов. То есть это... Ну, это абсолютно стандартное, не мешающее действие. То есть это такой своеобразный маркер. Я видел, что лич умирает, я видел, что ДК передал инвул, я видел, что появился в инвентаре, там времени было много. Если я даже увидел, что такая хрень произошла, а Хэппи типа не успел поражать, это скорее всего пинг, друзья. Блин. Очень обидно. Корейцы, вот три корейца, в том числе Лалайт, и еще там трое, там Люцифер, отказались, они были приглашены на финальную часть Росбрейн Капа. Ну, просто без квалификации сразу в финал. Но они отказались играть, потому что им на 200 пинги играть некомфортно. Вот, а когда Хэппич вот играет, все нормально. То есть по... Ну, это их право, естественно, это их выбор. Твою ж налево. То есть я до последнего тему о пинге не хотел поднимать, потому что это очередной холивар, там опять типа Селич выскочит, как черт из табакерки, и начнет саркастировать.
Но вот конкретно в этой ситуации два действия, типовых абсолютно, в которых император, ну, ни в жизни не ошибается. А, он, видите, я типа Силича даже предвосхитил. Его коммент. Да, вот если Паренко была еще жива, но Близы со своим новым Беннетом и с Рефоржем Маренко, там были более-менее нейтральные хосты, на которых играли, ну, по крайней мере, корейцы играли. У китайцев там совсем все плохо. 50-80. Варька пустая, конечно, по артефактам. Если его на этом моменте. Обидно просто. Ну просто обидно. Когда вот этот финт выкапывается абсолютно без это самое, без тайминга. То есть смысл в чем? Ты должен финда выкапывать за долю секунды до ТП, ну чтобы его не убили. Вот. И он нажал, телепорт сработал, финт выкопался. Можно по этому финду просто как по маркеру смотреть, какая там задержка. Черт. У меня уже нервный кашель пошел. Сейчас мы будем бегать за эльфом, что ли? А, ну две дрядки можно подрезать. Не, заброска не прошла, но может и успею. Чуть-чуть. Сражаться будет. На самом деле, пусть вас не пугает это стадо коз, оно абсолютно никчемное. Ну где Дрейн? Где Дрейн? Дрейн, где? Да, плюс 25 лимита. Очень хороший хайт у Варьки. Ночью сражаться, может, не стоило. Пятый ДК. Да, конечно, этого. Обомчик. Просветка. Дрейн. Дрейн по КД, пожалуйста, телепорт, хорошо. Еще минус две дрядки можно сделать. Да ладно! Я не могу поверить, но шансы еще есть. Ну вот, я как раз и говорю, что пусть вас не пугает козлиный лимит, потому что козы против прокачанных андыдовских героев урона особо не наносят. То есть они хороши тем, что не умирают, и хороши тем, что трубчики варденки предоставляют на ульту. Но их эффективность, учитывая то, что там ХП повышается у героев, что лечение более эффективное становится, они не это самое, не представляют угрозу. Самая большая проблема до сих пор — это Варька. Orb of Darkness, отстой. Сайленс выпал бы какой-нибудь, амулет маны какой-нибудь выпал. Ну, что-нибудь полезное, реально полезное. Здесь, конечно, дарк ритуалом можно, но... Что там? Пятый. Деку не увел. Это ошибка. Тихо. Козы на себя внимание отвлекли. Блин, вот Хэппи, я думал, он увидел это движение вправо, что... Да, и он посылает туда разведку. Хэппи увидел движение первоначальное козочек направо. Магазин опять подставляет Лалайт. Вот как можно так? Пятый левел лич здесь... Не, не хватит ему экспы. Там всего девятка экспы ему зайдет с этого. Не хватает. Увидел экспанд, увидел мейн. Козы будут развлекать. Но Лалай сейчас будет пытаться просто максимально время выиграть. Я не знаю, как здесь отбиваться Хэппичу. То есть набеги коз, набеги варденки, при том, что там две базы работают. Это как это законтрить в макро? Да, все еще Т2. Хэппи разделяет армию. Нычка пошла работать. Вообще вот этих дрят можно поймать. Тут минус где-то 3-4 дряда можно сделать. Он сейчас телепортируется должен сразу. Свиток? Да ладно. Сайленс, диспел, ножи. Вот сейчас ТП надо делать. Минус себя калит.
Да толк от этой шахты без акалитов. То есть он может просто оставить какую-то часть дриад. Вообще ему нужно делать Т3, наверное, лалайтом. У него сейчас будут деньги и будет время. Как только Хэппич уйдет с экспандера, туда прибегают дриады. Хэппичу нужно хотя бы одну нычку вырубить. Сейчас Акалита перехватывают по дороге. Хэппи понимает, что нормально у него не будет работать экспанд. Не, ему надо забивать на экспо и идти пытаться убивать эльфа в бейстрейт идти. Не строй Акалитов. Да, все, он понял. Он не побежит уже никуда. О, можно здесь... Ай, козы. Спаслись. Все, бейстрейт нужен. Забей на шахту. 80 лимита 46. Ох. Я вообще не хотел бы в такой ситуации оказаться. Персональный телепорт покупает Хэппи. Там новые базы. Угу. Персоналочка. Помните, то рейнджер с персоналкой вот снова покупает. Пытается с... Да. Но она дрейном как раз может варденку. Вот так. То есть ее так просто не убить, понимаете? Сейчас нужно на нижнюю базу еще сбегать, наверное. А, у нее есть телепорт. Да, прийти на нижнюю. Дриады пока своими копьями будут мейн убивать. Время есть. Да ладно, подрывники! Сучок, ненавижу! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну все, сейчас взорвут мейн, мы не телепортируемся. Телепорт пошел от Хэппи моментально, практически успеет ли он, успеет или нет? Влево, влево, срочно! Не туда! Не туда! Убил одного, но мейн все равно упадет. Зря здесь эльф сражается. Это... Единственное, что может спасти сейчас Императора. Лалай, ты дурак? Ну! И вот теперь объясните, зачем Лалайт, дурачок, в такой ситуации сражался? Вот кто-нибудь, вот хоть какая логика? Какая? Undead, без экспандов. Без мейна. Стелепортировался, чтобы отбить последние свои здания. У тебя работает база, строится вторая. Зачем? Зачем? Просто минус 30-40 лимита. Как? Почему? Вы видели, какое количество трупов дряд там валялось? Уходил в 50, говорит. Так, я уже начинаю, простите, ногти грызть, тут у меня нервяк полный. Как? 51 лимита у Лалайта, 51. Да ладно, Лич поймает? Где Лич? Лич есть! Нова! Койл! Да ладно, Варден можно убить! Ой, какой же ты молодец! Спасибо, Лалайт, спасибо! Ой, уже вторая такая дикая игра на низинах, только не против Лалайта, а там другой эльф был. Какой же ты Валерий! Всем Валериям безличностно, абсолютно Валерий, отличное имя. Минус эксп, хорошая разведка, верхний эксп подрезать, до свидания. 49 лимита. Выкупил Варю без маны, без хп, у Хэппи 44-49. Не, вообще огромное уважение Лалайту за то, что нам шансы дает. Потому что, ну зачем сражаться на полуживой базе Андеда, единственной недобывающей, есть ТП. И как? Хочет эту нычку защитить Лалайт. Тут одна рейнджерка, но она вообще не боится. В смысле, кто лузелот? Вы про кого?
Эльф. Наверное, про эльфа все-таки. Да, убивает базу. Хэппича нужна сейчас разведка, шикарная. Гоняет кос. Варька в это время восстановила хп. А, Варька хочет 8-й левел, чтобы блинк у нее был. Ножи. 7-й. Закапывайся, закапывайся, Хэппич, ну закапывайся, ну родной. Козы бесят. Дрейн. Так, а шар мы продали? Шар бы пригодился. Окружили, у нее нет блинка. А, у нее персоналочка есть. Ай, 8-й получила? Нет. Ловит ее на мейне. Ну как ловит? Да, нет, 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 у нее блинка пока еще. Сейчас задирижаблим. Коза сейчас на мейне у Хэппича. Опасная ситуация. Койл, есть есть у него ресурс. На Зеппелин, ну, может, сетка, разбуди троллей! Троллей разбуди! Разбуди троллей! Дурачок! Троллей разбудил! Ой, какой же, ё-моё! А, он мискликнул, он не то купил. Он купил шреддера, и шреддеры разбудили троллей. Ой, лалайт, ой, лалайт. Ой-ой-ой-ой-ой. Какой же ты лалайт. Давайте не будем Валерии, там, Иванушки и прочее. Просто какой же ты лалайт. Ё-моё. Так, у Лалайта есть еще деньги на... Знает об экспанде, о последнем. Хэппич убивает. Хорош! Невероятная игра. Невероятная. Тут еще до СНДК можно сделать на мейне поубивать. Невероятно. Какие подарки? Ах ты пес. Персоналочка есть? Рейнджика сюда срочно. Ну почему Рейнджика не летит-то? Еще не факт, что, кстати, если у него хватит денег на Варденку, а у него хватит денег на Варденку, он может по бейс-трейду тут в это самое... Да у него денег все равно много, он Варьку восстановит. Ох, да, если Дарка еще до 6-го докачается. После этого надо возвращаться на мейн просто. Восстанавливать ману. Сайленс, хорошо. Надо. Книгу не читаем. Так, добычи нет. Но у нас зданий нет. Варю вернется, Мануэла полный. Ой-ой-ой-ой. А вообще есть еще деньги у Лалайта на шахту. Вот это очень плохо. Ой, хорошо, что нейтралы еще остались. Посмотрите, можно денег и артефактов подзаработать. Мега крутая игра. Да-да-да, ему нужны персоналки сейчас. Ему, всем трем героям нужны персоналки. Козы, ненавижу вас. Ай-яй-яй-яй-яй. Ах ты пёс. Чёрт. Скоро вернётся Варя. Чёрт. Невероятная игра. Невероятно, почти 8-я Варя. А может быть ничья, кстати. Может ли быть здесь ничья? Конечно. Аура восстанавливает здоровье у механических этих, у тележек, у обсидианок. Идет реген за счет ауры деки. Unhealable damage. Надо героями с персоналками выходить на базу эльфа. Во! Три персоналки. Шикарно. Молодец. Level 3 Life Drain. Я боюсь точно сказать, сколько там идет высасывание. На третьем уровне. Ну, типа там по 40 в секунду как-то так. Может, по 45 в секунду. Мне кажется, Mana Drain и Life Drain по цифрам одинаковые. Типа 15, 30, 45. А тележку-то зачем отдавать?
Висп на карте слева на шахте висит. А вот это очень плохо. Да, восьмой. Рейнджерка. Nova ready, maybe? Not in time. Close to the level 6. One dryad kill. Очень классная игра. Сейчас шестой левел лич, можно попробовать ультануть на мейне. Мунвелла просто снести. Есть шестой лич. Да. Сообразили комментаторы. Молодцы. Ну не беги, Хэппич, ну справа. Молодец, красавчик. Как же красиво, а? И главное, вот чем Warcraft классен, что здесь мысль постоянно, вот человек сидит, думает. И один, и второй, так классно. Мунвелла очень важная. 4-6. И персоналка на мейн. И ждать следующей ульты. Персоналка. А, ДК уже здесь. Нормально, живем. Ревил, ах ты пес. Койл, хорошо, спасаем. Шреддер минус. Да, Шреддер минус. Дриадку спасает, закопка. Дриады пытаются эвакуироваться, но это опасно, потому что уже битый дирижабль. Ох, козочек не остается. Я бы вышел, Алайт. Уже, ну а что ты здесь будешь делать? Денег на экспант у него нет. Невероятная игра. Невероятно. У Лалай это уже меньше лимита. Фух. Еще как бы не все, но... Но это мега крутая игра. Висп, да, слева Соник есть висп. Тогда бежит как раз ульта. Что? Где? Да ладно! Слышишь? Да, Хэппич проверяет, нет ли где дерева. Вообще, Хэппичу желтую точку бы забрать еще слева. Карта огромная. Варя на мейне. Закопка, минус финн, к сожалению. А можно попробовать дирижабль сбить? Дирижабль! А, он не, нет подсветки. Ах ты. Так, спокойно. Я давно такой... Интересной игры не видел. Надо все-таки... Да ладно, ты будешь вот так крепиться? А как ты вообще справишься? Хэппи идет на мейн уже. Лорницы убегает. In the back line. Okay, Warden, what do you get? Red Drake. Не, на самом деле может подрешать. Потому что это еще один летающий юнит. То есть, если убивать какие-нибудь строения, то Red Drake хорош. Death and Decay мейна нет. Черт. Мне его очень волнительно. Хэппи чё, нет акалитов давно. А у него есть один висп слева. Все еще. Или подождите, или убивали. Был. Вот он. Что? А мы не сможем сюда никак. Все, ГГ. ГГ. Да. ГГ. Это ГГ. Надо продавать артефакты. Надо как-то... Блин. Надо дирижабль как-то купить.
Надо купить дирижабль. Продает, понимает. О, Хэппи гений. Он взял на... Он продал артефактный дирижабль. Черт! Какой там Кодзима? Какой вообще, что вы несете? Это... But the Zeppelin is much harder to keep alive for Happy. Oh, is he actually doing it? What the hell? No way, no Happy! Way, no way, no way! Давай! Давай, хорош! Причем он убедился сначала в том, что он не знает точно, на каком острове, но догадывается, что здесь. И видит Мунвеллы строящиеся, видит, что нычки нет, и догадывается, что это, скорее всего, последний висп! Если последний висп умрет, то Лалайт — это беда! Хотя Лалайт еще крипит. Крипит еще Лалайт. Он может везде сделать виспа. Он закрипит угол. Эта игра еще может долго-долго идти. Невероятно, невероятно. Только дирижабль не отдай. Только не отдай дирижабль, прошу. Спрятанные деревья. Ох, там китайцы, наверное, с ума сходят просто. Но у эльфа виспов нет. Он должен снизить лимит до одной Варден и одной Дриады. И тогда он может сделать двух виспов на текущие 10 лимита. И тогда он может... Нет, слишком много условий. Блин. Да-да-да, он должен проверять другие острова. Нет, слишком... Сейчас, если бы был день, может, на обратном пути увидит. День скоро будет. Проверяет. Ничего. А, даже крипить будет. Лича подставляет и пошел крипить. Это правильно, это очень правильно. Только Лича подставь, а не ДК. Спасибо. Там летит слева... Это настолько... Вот, ну, такие вот... Такие игроки, представляете, они... Ты не можешь отточить, там, отработать одну там стратегию и стать чемпионом, потому что все равно тебе рано или поздно ты будешь сталкиваться вот с такими нетипичными абсолютно ситуациями, с которыми вообще непонятно, что делать. То есть ты даже со стороны видишь все, а там же только половинку, ты видишь только себя. О, сейчас может увидеть дерево! Увидел! Увидел же, нет? На границе. Нет, на границе. Но он увидит сейчас лорницу. Ой, гений Хэппи просто проверяет линию деревьев, чтобы найти... Ой, находит лорницу. И у меня нет слов. Такая безнадежная игра. Несколько грубых ошибок от Лалайта позволили Хэппичу вернуться. И то потом Лалайт решил, что не, надо пытаться вытаскивать. И мог. Реально мог за счет этого виспа и за счет этой тынички. И все еще может, потому что у нее есть здоровое дерево. Надо ему сейчас вторую красную точку забрать. Это великолепная просто игра. Почему Хэппи шахту не поставит? Кто ж тебе даст? Ну, Варденка просто поубивает и все. Тебе и так денег впритык. Ты знаешь, что у нее есть дирижабли, Варден, Дриады. Если только во время чего-то там, то есть если ты будешь точно знать, что противник никуда больше не лезет, он что, строит что-то наверху? Он реально строит. Просто некрополь. Да не-не, он видит. Он видит, конечно. Да какой суперхард? Хэппи же должен был видеть. Красную точку сейчас крипит. Проверяет вторую красную. Здесь... Какие ножи, ты что? А, это Лалайт. Извините. Он в лучшем случае задел этого дракона, но, кажется, даже его не задел ножами. Вынужден свиток юзать. И выпадает большой инвул, очень хороший артефакт.
25 seconds. Ну, правда, я не знаю, каким макаром тут вообще Лалайту убить героев. Не видел все-таки Хэппи Читалорницы. Грамотно, конечно. Конечно, может. Но проблема в другом, что этот Голдмайн, он без какой-либо защиты Некрополис. Надо отменять! Не хочет? А, хочет докрепить и побежать отменить. Ну, в смысле, посражаться здесь. Почему не персоналки? На случай, если на мейн придет кто-нибудь, да? Ну, так себе. Вот самое главное сейчас тыкать в дирижабль. Просто в дирижабль. И не подставлять свой. О, инвизный. А, он все понимает, гад. Подставил свой. Тыкает во вражеский. Молодец. Я не знаю, что здесь делает Лолайт, если честно. Подожди, а мы как-то выживем здесь? Хэппи. 8 хитов и Зеппелина. Всегда нужно Акалитика сейчас заказать на мейне, пока ей позволяет лимит. 28 лимит, он не заказал его. Надо было это сделать, ошибка. Почему не заказал Акалита? Починил бы хотя бы, была бы возможность. Ах, вот он есть, Акалит хитрый. Какой... Нормально. Ну, можно было второго. Варика в инвизе снова потратила деньги, а деньги-то заканчиваются. Она не сможет ДК убить. Не может. Ты что, нормально вообще? Оп. Или сможет? А там есть инвул. Там 30 секунд беспредела же, точно. Он должен ловить инвулом. Может подлечить сначала Финда. Дирижабль где? Давай, нюкай! Ах ты смотри, еще один инвул. Телепортироваться может персоналочкой. Мана есть на дагер, минус ДК. Да ладно, Варри уходит, что? Продает все. Не хватит ему на что в ДК. Быстрее! Лимит, пока лимиты хватает! Лимита есть! Деньги! Ну! Ну! Нет. Нет. Всё. Арбу продать. Да, Зиггурат нет. Надо идти защищать Некрополь. Шестьсот 80 стоит ДК. Акалит пошел. Что делать? Ставить алтарь, ставить Зиггурат, заказывать вручную, отбиваться так. Да. Что? Как алтарь поставить там, так, чтобы его не отменили? Быстро ставь. Зиггурат, алтарь, сразу алтарь. Варя сейчас еще регенит маны. Man, if I would be in happy shoes, I had to go to Liquipedia to look up what the tavern revive costs are. Алтарь нужен. Срочно алтарь нужен. Срочно алтарь, Хэппич, срочно алтарь. Там добычи нет. Дриада прибегает к нам. Okay, продается крипт. Рейнджерка не шестая, далеко не шестая. And how's he gonna get the DK? What's he gonna send out? В смысле, ему хватит на заказ. Где алтарь? Все продает. Он будет в таверне покупать все-таки. Oh, I love the Zeppelin. If he gets the DK with the Zeppelin, maybe can save him with the Zeppelin as well.
Warden used all of her mana. Yeah. Has one more invul though, right? Yeah, there we go. Gold gone. Happy is not revealed. Law Light is not revealed. The craziest game of the year. Okay, DK is back. That was Держа, блин, все еще жив. ДК есть. Беги, родной. Надо сейчас восстановиться. Только бы на Варден не попасть. Только бы не попасть на Варден. Почему дирижабль за ДК не идет? Ах ты. Верни дирижабль, Хэппич. Ты чего? Нет. Ой-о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 й. Не надо, не показывай ДК. Куда ты идешь? Не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо. There's no coil. Silence, life drain. Invul. Invul potion on the warden. She wants this kill, but gives up her invulnerability. Invul нет. Минус ДК, минус рейнджик. Heroes again. Nova blink out. But the Dark Ranger, he could afford to lose. Kind of. Maybe. Big issue is, of course, warden can blink. Боже ты мой! Я не могу поверить. Во-первых, зачем он бежал, блин, рейнджеркой? Ну какого хрена? Стоял бы, регенил бы ману, хп, УДК и все. This game is not about gold. This game is not about supply. Варька возвращается, начинает бить мейн. Рейнджерки с нами уже здесь не будет, надо отбиваться. Лечом надо отстреливаться постоянно, арбы нет. Надо дирижаблем последним найти здание. Вот это самое главное. Койл, кидай, кидай, не жалей, не жалей! Warden, of course, can't really heal up. There's no shop. There's no fountain. О, там есть еще големы. Вот их сейчас будет выманивать, скорее всего, гад. Вот выпадет там опять большой бутылек. Инвул, видите, как зарешал? Инвул, два инвула ему позволило ДК просто ушатать. Дирижабль летает. Да, он спокойно здесь закрепит. Еще денег получит артефакт. Дирижабль там увидел, вражеский дирижабль пролетает дальше. Черт, это дерево, конечно. А сейчас найдет, найдет, нет, ДК может увидеть, ДК может увидеть. Алло, видно, видно, в рейнджерку сразу, в смысле в дарк... В... Соби маска, да вы издеваетесь. Вообще лучше дроп. Убей хотя бы дрядку, ну. Не, нельзя. Хорошо, койл нова. Так. Дрядку, дрядку. Фокус, фокус по дрядке. О, пытается прихватить лечом. Как ты гад. Дирижабль прилетает мимо мейна. Чуть-чуть опять не видно. Буквально миллиметр на миникарте. Вы посмотрите. Правый нижний угол. Правый нижний угол. Это такая невероятная игра. 6-6. О, может поймать! На, там блинк. Очень четко контролит лайт. Дирижабль снова не видит эту шахту. Снова не видит ее. 53 минуты идет игра. Персональный телепорт. Куда? And there's this still 8 HP Zeppelin. Дрядку сейчас можно подрезать. Надо найти это дерево, надо найти это дерево, и все будет проще. Как же контролит Лалайт и Хэппич. Now he's out of range. Can he stop? Can he save it with the Zeppelin? Ну давай, давай, давай. Ну... Там надо вперед протыкивать. Сейчас просто ДК можно потерять. Опять сейчас лич подходит к мейну, смотрите. Смотрите. Ну-ну-ну-ну-ну! Да, давай! Да, да, да! Он находит это место! Он находит это место, видит мейн! И... Так, срочно сюда ДК, срочно сюда ДК, срочно, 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 срочно. ДСНДК, ДСНДК нужно, ДСНДК, так будет быстрее значительно. Наперед, ДСНДК. А там Варя пошла уже, ай-яй-яй, на мейн.
Ой, может не успеем. На мейне уже козочки, Варька, ДК рядышком подходит. Лич там полчаса будет убивать. Койл замахивается, лже-замах был. Ах ты. Ой, сейчас обсидианка может дирижабль убить. Дирижабль, дирижабль, обсидианочка. Ну давай дирижабль. Ну почему? Ну почему? Стрельни, стрельни. Ну как? Ну как? Почему? 7-8. Как? Может, император забыл, что у него тележка стреляет 7-8, там хватило бы... А, не хватило, там два выстрела нужно. Так, спокойно, спокойно, Миша, спокойно. Лич атакует, фух. Аватар вызвал. Дирижабль горит, никак догореть не может. Потихонечку убиваем нычку. Аватару Vengeance здесь. О, есть же труп от дриады. Дриады подходят. Опасный момент, можно деку потерять. Койл, не прячет. Ой, опасный момент, опасный, опасный, опасный. Лича срочно сюда, и мы сможем вообще? Протакуй, протакуй, тележки протакуй. Койл, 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 Койл. Нет, нет. Лич бежит. А, один лич остается. Ну там соби маску у Варьки. Да ё-моё! И мы уже не поймаем вообще личом. ГГ. Самая большая проблема была в том, что Хэппи пошел сразу дерево убивать. То есть надо было, скорее всего, ну, лучше подготовиться к этому. То есть восстановить жизнь, восстановить ХП, поставить у себя сначала, а потом уже пойти спланировать акцию по убийству. Это очень классная игра. Надо дать должное Лолайту. Красиво. Хэппича мы сегодня тоже увидим, но в матче за третье место...